Всем привет, ребята! И это 8 фактов обо мне. Первый факт: я занимаюсь вокалом уже более 6 лет. Второй факт: я очень стеснительный человек. Третий факт: я занимаюсь французским уже год. Я фанат игры Soliface, Френбоу, Немаленькая неудача и Undertale. Пятый факт: у меня ямочка на левой щеке. Офигенный факт. Шестой факт: я занимаюсь на фортепиано 3 года. На музыке меня называют Моцарт, и мне за это стыдно. Все-таки неприятно, когда говорят: «О, Моцарт идет, смотрите». И восьмой факт: я вас очень всех люблю. Всем пока-пока. И простите за то, что я сделала только 8, потому что ленивая жопа, по сценарию вообще должно было быть 10, ну ладно. Всем пока-пока.